В году, 21 декабря, сессией Минской Рады было принято решение клубы забрать у ЖЭКов, э, создать Центр. В феврале 2008 года Выконавчий комитет нашей Минской Рады уже конкретно как бы, привел в действие вот это решение. В полной мере Центр начал работать с, э, с мая 2008 года. Потом так получилось, что волей судьбы... К нам еще несколько помещений присоединили к нам. В данном случае вот это, вот это помещение. По нему вопрос решался в конце 2009-го. По письму кафе «Деснянская» с решением Органкома это помещение передали на наш баланс. В данный момент э, запускать сюда детей вот 100% мы тоже не можем, к сожалению. Потому что здесь нету самого класса. Вторая часть вопроса. Да, действительно, страхи накалились этим летом ввиду нескольких причин. Да, действительно, там летом было несколько инцидентов, а вот сюда пытались э, э, заниматься школа юного политолога, студенты, очень порядочные люди, ну, здесь как бы им было... Здесь порядочных людей не было до этого? Не было. Ну, другое дело, да, был действительно нюанс, я знаю, что сейчас про него вспомнят, вот, действительно, появилась э, организация регион СВ, <но>, которая, которая попросила э, здесь как бы, ну, помещение для занятий для проведения лекций. А, немножко позже, чем был подписан договор, к нам дошла информация про ну, как бы, не очень хорошую славу об этой организации, в частности про товарища, который там является руководителем. Вам передавали помещение или клуб? Вам что, без... Подождите, я без... Да, я, я, я путь, вам путь, я, путь. И клубы передавать. Я имею прямое отношение к организации этого клуба. Вам не могли передать помещение, вам передавали клубы. И, насколько мне известно по закону, куда бы не передавались эти помещения, они не должны по закону менять своей направленности. Совершенно верно клуб как клуб, а принималось как помещение, потому что по юридическим документам С сохранением понимали, там тем, а, что были занятия. А, в данном случае то, что нам передавали, то мы приняли. Я с вами согласен, что, наверное, клуб передавали, что, передавали, передавали, что, до этого ЖЭК, возможно, должен был поднять этот вопрос. А вы? А не, а что он сказал, что пустой, помещение? Разрешите да я. Подожди, да подальше. Да я вам скажу. Не, не, что, не. У нас есть четко прописано. Понятно. Тут. Вопрос тогда, почему вы приняли клуб ветеранам? Это не ваш а? профиль. Его должны были передать Совету ветеранов или коммунистов. Ну, вот поверьте, что если бы у нас был выбор в данном случае, мы бы, наверное, бы не приняли. То есть вас заставили принять? Ну, у нас, на нас есть распоряжение вышестоящего руководства. На я хотел попасть, понимаете? Угу. Они мне говорят, зайдите, вот зам тут, это, со мной, я не знаю, с кем я разговаривал. Он говорит, все, сейчас я позвоню, позвоню, мне дали ответ. Оказалось, что это клуб. А я говорю, а мое мнение, что с этим зданием хотели да, вы знаете, если бы сейчас вы шум не подняли, вот это мы не подняли шум сейчас, этого здания уже не было через несколько месяцев. Ясно. Вы видите одного человека, ответственного, вашего ответственного Есть человек. Именно этому человеку, надежному, который есть, я буквально сегодня, буквально сегодня, готов отдать ключ от этого помещения. В этом плане мы сейчас идем вам навстречу. Что оформить вас как детскую группу, это не смешно. Это не смешно. Даже не смешно. очень нужно э, развалить полностью шахматную жизнь. Причем, значит, мы с молчаливого нашего согласия уже практически, как шахматная э, осередок, я, кажется, в Украине прекратил клуб на расходство. Мы там уже согласились, значит. Теперь, если, не дай бог, мы выпустим из рук вот этот вот это помещение следующим будет наша детская юношеская спортивная школа. Да, да, там уже, да, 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 значит, насколько я знаю, вокруг нее смущаются, и причем звучаются искусственно созданные финансовые проблемы. И тогда она тоже пойдет с молотка, и нужно начать с расследования вот этих вот. Ну, то, что вас обязали принять этот клуб, это тоже действие, следствие этой цепочки. Здесь дело, ну, будем говорить так, нечистое. А шахматы мы все-таки отстоим. Нужно привлечь, ну, прокуратуру мы не привлечем. Но журналистов, но журналистов привлечь, потому, потому что юридически нет основания в прокуратуре заниматься этим. Но журналистов можно привлечь. И это разовое мероприятие, вас послали, и на этом все. Написали, я думал, что не узнают клуба сегодня. Идет ремонт. А здесь как было дыра, так и осталась дыра. Значит, зачем вы не знали, что там написано было в газете, в областной, что все сделают, потом клуб откроют? Что поймите, что э, для нас мы не можем, у нас нет такого по статуту, мы нарушаем законодательство, потом спросят. Ну, Виктор каком... Якович вам сказал, на передайте, каком... если это не ваше. Слушайте, на каком основании? А как они передадут? У нас здесь будут а как нормата... они получили?

там же есть расписка. Несколько месяцев назад этот железняк был. Вот тут плитки, кастрюли. Да. Как они заключали Банки, кружки, собаки. Когда происходило журналистское расследование, вы там заявили, что вы терпели, значит, такое, что сюда нельзя зайти. Пока денег. Вам выделили деньги, мы можем сейчас провести ремонт. Нам деньги выделили. Куда вы это деньги делите? А, в данном случае я такого не говорил. Ну, почитайте в газете «Десятка правил». В газете мало чего пишут. Ну как, ну это же завдымы должны. В а газете не я сейчас вам не скажу, но, но о том, что я могу сказать, что ну, ремонт этого клуба – это нонсенс. И если какая-то общественная организация согласна нормально, в нормальном порядке, серьезно, проводить какие-то профилактические занятия с детьми и подростками, и готова будет здесь провести ремонт, то я сейчас четко этой сразу говорю, чтобы потом не было обидно. Мы имеем полное право заключить с ними договор, и тогда вы будете делить эту комнату всем. То есть запретить нам это делать, пока мы не передали это вообще никому, вы не можете. Я, и, кстати, я рано рано к и обращаюсь. Это покупка. Это ваша тоже непрофильная работа. Завтра вас вызовут и искать. Это ваша непрофильная работа? Да, это, это ваша вас детская спортивная школа. И у них не может быть клуба ветеранов. Надо решать вопрос на Ветеранов есть организация в городе, надо чтобы это помещение передали. Давайте там, давайте, Вся. сейчас четко разберем. Мы работаем с Мы, здесь. мы здесь. сейчас не обязаны в работать со спортсменами, в Понятно? В со спортивными школами. Да, мы не обязаны да, работать со средним и не обязаны работать с ветеранами. Это не входит в нашу статусную деятельность. Понимаете? Я вас поддерживаю. Поднимайте этот вопрос. Виносите его на гражданский служб і решайте вопрос по передаче. Сейчас простать всю свою роботу. Заниматься тем, щоб обивати пороги, щоб передати какой-либо деградской організації на поміщение, ніхто з нас не буде. Якби не було цього хохмача, не було б цієї розмови. Воно все тяглося нормально, всі ходили, закривали, відкривали, ні шуму, ні гаму. З'явилося то чудо. И все пришло на прикосновение. Это, это чудо что сказало? Старые пеньки тут не будут. Лично. Юрий Алексеевич обязательно будет. У меня есть предложение. Да, Давайте проголосуем совету ветеранов войны и труда. Прошу Ветеран. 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 Так надо же как-то это оформить. Письмо договора. У нас есть... Протокол. Протокол. Вы оставили протокол. Протокол. Сергю. Сергю. Мы слышим про голосование. Надо записать протокол. Пока решаем этот вопрос. В процессе будет идти занятие. Обратиться в Горисполв о передаче этого помещения из баланса. КБ, как там они называются, городскому совету ветеранов войны и труда. Есть такое официальное юридическое лицо.